Всем привет! Сегодня еще одно видео очередное про наш прицепчик на мотоблок МТЗ-05. Вот. Этот прицепчик у нас купленный за 500 гривен. В свое время провалялся года 2. И вот наконец-то до него дошли руки его делать. А прицепчик вот такой. Весь гнилой, весь дырявый. Всю эту гниль будем вырезать. Всю эту гниль вырежем. И по новой переварим ему днище. Вот. Переварим прицепное. Оно гнутое здесь. Не видно, наверное. Погнуто тут, в общем, все. Это надо по новой переваривать. Так, дети, а ну тихо. Вот. И здесь доварим рамку, скорее всего, для ног больше. А то маленькая рамка, ногам стоять негде. Машенька, слезь, доча. Вот. Дальше сделаем тормоза на нем. Наладим. Сейчас тормозов нету. Ну, мы повозимся, сделаем тормоза. Новый тросик кинем. Новый кожух кинем. С чего-нибудь автомобильного, крепкого. Вот. Колеса. Займемся колесами. На колесах резины нету хорошей. Не знаю, как будем решать вопрос с колесами. Посмотрим. Задний борт есть, тоже требует ремонта. Вот. Ну, время у меня появится, начнем возиться с этим прицепом. Так-то на втором мотоблоке у меня прицеп уже есть. Такой же самый, только сделанный. Вот, я им уже пользуюсь много лет. Прицепчик хороший, если усиленный, все нормально, то в принципе тонну он тянет. Ну, не больше тонны, я больше тонны на нем не грузил. Так как колеса не подрессоренные, они жестко прикручены, не подрессорены колеса. И больше тонны на нем возить нежелательно. Можно порвать прицеп. А так 960 килограмм я на него грузил угля. Ну, не на этот, а на такой же сделанный. Это прицепчик от мотоблока. Вот. А ну-ка, сейчас попробуем перевернуть, показать его с той стороны. А ну-ка. Опа. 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 Во. Перевернулся. Вот это все. Станок, не залазь наверх. Это все гнилье будем вырезать. Полностью я заменю дно. Полностью заменю дно на новое. Ну и будет этот прицепчик. Дадим ему вторую жизнь. И будет служить он дальше верой и правдой. Да, сынок? Да. Будешь на нем ездить? Надеюсь. Ну все. На этом все. Дальше будешь что снимать. Интересненькое снимем, покажем. Всем пока.